В этом месяце мы говорим о лидерстве. Там как взращивать лидеров. Домашняя группа мы должны превратить место взращивания, понятия людей, взращивания лидеров. Чтобы взращивать лидеров, конечно, надо самому быть лидером. То, чего ты не имеешь, то не можешь передать другому. Прежде чем что-то передать другому, надо сначала это иметь. Только то, что ты имеешь, ты можешь дать другому человеку. Вот лидерство такая же. Привет всем вам из Кореи. Очень была успешная конференция там. И хочу сказать спасибо всем, которые молились и постились за эту поездку. Скоро вы начнете видеть корейцев, приезжают из 10-часовой разницы сюда, чтобы видеть, как и принимать то, что Бог здесь делает. Очень успешно. Было где-то 10 тысяч пасторов и служителей были собраны там. В церкви на молитвенной горе пастора Йонги Шо, кто слышал. Это самая большая церковь в мире. Но это была не только, это была не на церковь, а это была как бы конференция для страны. И, короче, Украину уже знают. Корея. Слава Богу. Слава Богу. Итак, никто ничего существенного или существенного успеха не может достичь в этом мире, если он не будет хорошим лидером. Вы были на служении помазания августа, и поэтому вы в курсе, что каждый, в принципе, может быть лидером. Каждый может быть лидером. Так, спасибо. Каждый может быть лидером. Лидерский потенциал заложен в каждом человеке. Кто знает почему? Поднимите руку. Вы знаете почему лидерский потенциал? Мало рук что-то. Хорошо. Кто из вас был на помазании августке? Вы уже забыли, о чем была проповедь. Возьмите кассеты или возьмите конспект свой, посмотрите. Каждый может состояться как лидер. И, конечно, это лидерские собрания сейчас у нас. Но, больше того, никто не может чего-то существенного в жизни достичь, если он не научится быть лидером. Вы не можете ничего существенного достичь, если вы не научитесь быть лидером. Быть лидером – это не выбор, это не альтернатив, это не вариант, это необходимость или неизбежность. Необходимость для того, кто хочет состояться в этой жизни. Вам нужно научиться руководить. А прежде чем научиться руководить, нужно человеку научиться взять свою жизнь, свою судьбу в своих руках. То есть взять, каждый, кто хочет быть лидером, должен прежде всего научиться взять ответственность или брать ответственность за свою жизнь. Брать ответственность за свою жизнь. Только человек, который берет ответственность за свою собственную жизнь, затем только сможет брать ответственность за других. Потому что лидерство требует того, чтобы брать ответственность не только за себя, но и за других судеб или судьбы. Чтобы состояться как лидер, надо научить себя брать ответственность за собой, за свою жизнь, за свое решение. И то, что помогает нам брать ответственность за свою жизнь, это пример самодисциплина. Я быстренько побегу.
Потому что все это написано в этой книжке. Лидер в действии. Что поможет вам брать ответственность за свою жизнь. Может быть, не такими словами я там, но, в принципе, здесь, конечно, в этой книге не все, что я знаю о лидерстве. Я еще пишу сейчас одну книгу, как создавать команду, как работать с командой. Но я, наверное, напишу еще 4 книги о лидерстве, потому что много чего в голове, которые не вошли сюда. Итак, просто быстренько напишите себе, как проверять себя, что я сказал? Да, это первый. Но как брать ответственность за себя, да. Как вам брать ответственность, что вам поможет брать ответственность за себя, прежде чем за других. Что поможет? Прежде всего, дисциплина, самодисциплина. Второй, способность прощать безусловно. Прощать, не дожидая, пока кто-то спросит прощения. Если вы не будете уметь прощать безусловно, вы обнаружите, что вы будете одиноким по жизни. Вы будете человек-одиночкой. Вы будете только сам себе понять. И свою жену или мужа, может быть. А потом со временем муж тоже станет плохим. Или жена станет плохой. Или сын станет плохой. Или дочка станет плохая. Или родители станут плохими. Потому что ты эгоист. Ты не можешь прощать. Или ты не можешь покрывать. Прощать это на первом уровне. Это одностороннее понятие. Но прощать также, глубокое прощение предусматривает также покрывание. Покрывание. То есть, просто закрыть, покрывать. Что это значит? Это значит, что любовь, как мы говорим, множество грехов, покрывает множество грехов. Вот. И прощение – это свойство от любви. И если ты прощаешь, ты забываешь. Что значит забываешь? Ты покрываешь. Ты ладно говоришь, что я прощаю. Это одна сторона. Но вот глубокое и всестороннее прощение требует, чтобы покрывать. И если ты будешь покрывать, значит, не надо ждать, чтобы люди просили у тебя прощения. Не обязательно ждать. Потому что если ты будешь лидером, который будешь поднимать других людей, тех же людей, которые ты поднимаешь в твоей домашней группе, не будет такой случай, чтобы кто-то тебя не обижал из них. Они тебя постоянно будут обижать. И если ты не будешь прощать их, и ты будешь их тоже обижать. Если ты не будешь как лидер уметь прощать их, они не состоятся, потому что только тебя обидят первый раз, ты скажешь, все, идите своей дорогой, я пошел своей дорогой. Тогда получится, никто не останется с тобой в конце концов. Поэтому прощение должно стать образом жизни для тебя. Даже когда они делают самые подлые поступки, самые непростительные даже в миру поступки. Даже если они на тебя наезжают, даже если они будут писать твою голову, все равно придется, если ты хочешь состояться как лидер, придется настолько уже уметь автоматически прощать, что ты даже уже не ждешь, чтобы они просили у тебя прощения. А буквально они это будут делать. Потому что точно так же, как мама воспитывает ребенка, и ребенка должна и какать на нее, на маму, и убирать все это какание, и писать, и так далее. Так же и лидеру придется таким же образом терпеть всякие какания, и всякие писания со своих подопечных, которые он хочет формировать в лидерах. Поэтому если у вас не выработано это свойство и качество прощать безусловно и автоматически, вы обнаружите, что вы будете, мало того, что у вас не получится поднимать людей, и люди не состоятся через вас. Мало того, еще плюс тому же вы обнаружите, что вы очень раненый человек, очень раненые люди. Потому что они будут, эти люди же обижают, они же, получается, обижают вас.
Bez praszenie i покрывание получается, что вы окажетесь просто ранеными, потоптанными. А почему ранее остаются? Ранее остаются, потому что нету прощения, нету покрытия. И когда нету покрытия, нету прощения, значит, это открытая рана. И рана не заживается. Получается, вы будете очень ранеными людьми. Очень ранеными людьми. И мало того, что вы ранены, эта рана потом породит еще чего-то еще ужасное. Что эта рана поражает? Рана поражает то, что вы становитесь обиженным человеком. Ну, злой человек, ну, то, что обиженный, то есть гневный, ну, как это сказать, обиженный, да? То есть озлобленный, вы будете злой человек, вы будете озлоблены на мир. Ожесточенный, да, вы будете ожесточенным человеком, обиженным, а это ужас, это значит несвобода, это значит рабство, поэтому прощение полезно для тебя, она разрушает рабство на твоей жизни, она дает тебе свободу, она дает тебе прощение и принятие у людей и к людям. И подальше, если вы не будете бороться вовремя с этим чувством, она доведет до чувства мести. А потом она породит у вас чувство, это месть. Если вы не разрушите это зависть и месть, вы не разрушите его, она приведет вас к чувствам ненависти. То есть вместо, чтобы быть агентом Божьей, любви, чтобы быть человеком, который несет Божье присутствие. Вы будете обиженным человеком, злым человеком, который вместо того, чтобы любить, ненавидит. Вместо того, чтобы принимать, отвергает. Вместо того, чтобы радоваться жизни со всеми, подозревает людей. Вместо того, чтобы обнимать людей, вы будете стоять в как мы называем, ежиком, да? Ежиком ко всем или к определенным людям. Это плохая жизнь такая. Это ужасная жизнь. И дай Бог вам такая жизнь. Поэтому даже если люди законно обижали вас, и вы законно имеете право обижаться, законно имеете право не прощать, все равно прощайте. Первое, что я сказал, это что? Самодисциплина. Дисциплинируйте себя в уровне души, на уровне мысли, на уровне чувства, на уровне слова, на уровне поступка, на уровне отношений. Отношения к Богу и к людям. Третье, чтобы эти помогает вам просто взять свою судьбу в руках. Как вы можете быть человеком, который Бог может доверять, и который можете уверенно идти по жизни и помогать другим. Третье, вам, если вы хотите действительно быть человеком, который действительно управляет своей жизнью, своей судьбой, а потом брать ответственность за чужие жизни, надо быть стараться вам быть оптимистичным по жизни. Просто будьте оптимистами. Прощайте всех, любите всех, радуйтесь жизнью, будьте оптимистами, которые, даже если мир плохой, даже если мир ужасный, но оптимист, он все равно говорит, it's a beautiful world. Армстронг, да, или как его, Луис Армстронг. Говорит, это прекрасная жизнь, все равно, потому что он оптимист. Он смотрит на лес, который его не обижает, это люди его обижают. Смотрит на луну, который его не обижает, это люди его обижают. Смотрит на голубое небо, который не обижает его, это люди его обижают. Смотрит на зелень, который наоборот, не то, что не обижает, а обогащает его, дополняет от него. Поэтому, если вы обижены на весь мир, смотрите на луну, смотрите на голубое небо, смотрите на солнце, смотрите на зеленые трава и
Les. Pas dit de les, pas goulé. It's a wonderful world. Yesterday, the sweet and not hatite, brats for you should boon as a show with the sweet and not pamonj do game luriam, nada bit optimism. Pashimu, zaoshim prasto e prishinoi. Veni mojete podnima drugi kludei, yesterday pastayano jaluitis. Patamoj da ulude ujis quatais for a problem vota quote. Ya ive isho jaluitis, pastayana. Znaczy wy gruzite ludei, kawo wy dość nie byli raz gruzit. Wy gruzit. Wy na gruzajte, ani prosto obiegu tot was podaje. Потому что они пришли к вам, чтобы быть их лидером, не для того, чтобы вы их потоптали еще хуже, чтобы они еще им стало еще хуже, чем они пришли к вам. А они пришли, чтобы вы помогли им облегчить их задачи. А если вы еще злоите на мир и жалуетесь на всех и чем-то недовольны, просто люди будут убегать от вас. Почему? Потому что ропот, жалование, как мы называем его, ропот, сетование, недовольство, оно убивает что-то у вас. Каждый раз, когда вы ропщите, дайте внутри себя или кому-то что-то, какую-то клетку умирает в вашем мозгу. Это закон, это доказано. И эти люди к 50 лет склонны к раковым заболеваниям. Либо рак желудка, либо рак опухоль мозга, либо, рак груди. Или, есть. Не надо быть пессимистом, пожалуйста. Ради себя даже. Улыбнитесь побольше. Радуйтесь жизни побольше. Прославляйте Бога побольше. Но почему мы приветствуем такое прославление в нашей церкви? Будь как детям, будьте как ребенку побольше. Поэтому самый маленький процент раковой или любой болезни – это у детей. Хотя бывают такие случаи, кто-то передал и так далее. Но вообще-то вот меньше у них такие все не горят, чем у нас с вами. Потому что у нас хватает головные боли. От оптимиста люди убегают. У оптимистов, от пессимистов люди убегают. Но к оптимисту люди приходят, им приятно с ними. Поэтому, чтобы брать свою судьбу в руки, первый, сначала нужна самодисциплина. Во-вторых, надо жить жизнь просто для себя, не для него. Он не заслуживает прощения. Да, я согласен. Согласен. Но вот ради себя самого, прости и забудь. Просто живи такую жизнь, состоится у тебя, получится у тебя. Не только свою жизнь взять на руку, свою судьбу, но еще и других помочь. Третий, будь оптимистом. Не, что-то я не так сказал? Вы реагировали, что вы оптимисты, да? Засмеялись, да? Чтобы я поверил, что вы действительно оптимисты, да? Но тогда смейтесь побольше. Будьте оптимистами. Все будет хорошо. Вы победите. Вы выйдете из этой ситуации. Бог вам даст прорыв. В конце концов будет свет в конце туннеля. Будет свет в конце туннеля. Будет свет в конце туннеля. Плащ может длиться только ночью. Потому что утром наступит славная заря. Заря нового дня наступит. Заря наступит. И эта заря принесет с собой свет. Тьму может длиться только ночью. И ваша плащ не длится. Какой бы ни была ночь, все равно следующий день наступит. И это следующий день принесет славный, прекрасный свет с собой. Поэтому ваша ночь не длится вечно. Я говорю, ваша ночь не будет длиться вечно. Утро ждет вас. Поэтому не концентрируйтесь и не сосредотачивайте внимание на эту ночь.
Давайте будем ждать утра. Давайте будем ждать утра. Давайте будем ждать утра. Давайте будем концентрироваться на утро. Сейчас 9 часов будет. Но хорошо, будет длиться, будет 2 часа, 3, но время придет, когда наступит 5 часов. Как бы ни длится ночь, все равно 5 часов наступит. 6 часов наступит, 7 часов наступит, 8 часов наступит утро. И 9 часов утра наступит. Твоя ночь скоро закончится. Во имя Иисуса. Твоя ночь закончится скоро. Следующее. Я думал, что я быстренько побегу, не получается. Четвертое. Если вы хотите брать свою судьбу в руках, конечно же, нужно уметь принимать вызовы жизни. Если вы хотите быть человеком, который самому состоится как лидер, а потом еще сможет помочь другим людям подняться как лидер, нужно уметь творчески реагировать на вызовы жизни, творчески подходить к проблемам жизни, зная, что даже если вы попали в долину, что эта долина, можно его превратить в источник. Для многих людей долина – это смерть, это все, уже все, как я вылезу. А не, которые скажут, долина, значит, здесь быстрее и легче, как называется, колодец, да, легче выбить колодец, вот молодец. Колодец здесь получится быстрее, чем там на скале. Аминь. Тренируйте себя творчески подойти к вызовам жизни. Потому что многие вещи, которые мы даже называем удары жизни, порой это не удары, а это, наверное, ступеньки, которые Бог использует, чтобы нас к следующим вершинам нашей жизни, чтобы открыть нам следующие вершины нашей жизни. Поэтому я говорю вызовам жизни, но не к ударам судьбы, не к ударам жизни. Это не удары. Допустим, кто из вас сюда пришел в церковь, и вы пришли к Богу, нашли живого Бога, только благодаря тому, что у вас беда, какая-то горе случилась дома. И когда это удар, или когда эта беда пришла, вы, наверное, скорее всего думали, это удар судьбы, это какая-то неудача, это какая-то проблема, это какая-то... вы думали, это катастрофа, да? В данном этапе. Но на самом деле, вот, оказывается, это ступень всего лишь. Это ступень, следующая ступенька к другой вершине вашей жизни, куда Господь хочет вас привести. Поэтому эти все вызовы, их много. И мы не знаем сейчас зачастую, как они закончатся. И зачастую мы думаем, что что-то происходит с нами негативно, но который Господь на самом деле прячет за этим событием, что-то намного более восхитительное, намного более приятное для нас. Но пока мы его не видим, однако через разумение и понимание Божьих действий, и через дух премудрости, мы можем видеть невидимое. Мы можем через знание понять, что все содействует ко благу для всех призванных, любящих Бога и призванных по Его изволению. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Значит, научитесь принимать вызовы жизни и искусно относиться. Почему я использую слово «искусно»? Чтобы вы могли творчески подойти. То есть, допустим, ваш сын закололся, вы были неверующими, знаете, что если вы поймете, что Бог с этого доброе принесет вам, это считается искусно. Что бы это ни было, Бог содействует его ко благу. Я не понимаю это, может быть, пока сейчас. Это пока для меня мрак сейчас. Может быть, муж умер. И горе случилось. И вы не понимаете пока, как это может быть во благо. Это невозможно, это не бывает. Но вот, если вы положитесь на него, зная, что он превратит всякое зло на добро. Он превратит всякую тьму во свет. Он превратит
Всякое, то, что, чтобы оно содействовало к лучшему, во славу Его. Написано, кто из них загрешил, что он слепой. Это слепота, это результат кого? Чьи-то грех. Кто виноват? Люди ищут виноваты. Люди ищут почему. А Бог говорит, нет, это слепота не потому, что кто-то виноват, а потому, что Бог очень прославится через него, чтобы превратить эту тьму в огромный яркий свет. И чтобы этот человек остался здоровым, чтобы понять, что есть еще Бог на свете, который управляет над делами человеческими. Так что научитесь, если вы лидер, и вы сами приучите себя к этому, чтобы искусственно относиться к вызовам жизни, тогда у вас будет что сказать тем людям, которые к вам приходят. Правда говорю. Если действительно вы вот так относитесь и живете своей жизнью, то вам будет легче работать с людьми. Потому что людям надо дать надежду. Людям надо дать веру. Людям надо окружать любовью. И только когда вы сами уже понимаете, о чем речь, тогда вы не можете, я не знаю, я прошу прощения, но я не знаю, я не могу понять лидера, и я не могу понять пасторов, поэтому Михайлик проповедь, она очень кстати, именно с точки зрения того, что он это понял, когда он только поехал в Индию. Я не могу понять ни лидера, ни пастора, который может спокойно пройти мимо любого члена церкви. Я не могу допустить. Если я прохожу мимо, я говорю, здравствуйте, или кидаю голову, или что-то. Даже если вы не реагируете. Почему? Потому что я понимаю, что все нуждаются в чем-то. Все мы голодны за любовь. Все мы голодны за общение. Все мы нуждаемся в подтверждении и укреплении. Все мы голодны за то, чтобы обратили на нас внимание. Все мы хотим быть любимыми. Все хотим получать поддержку. Поэтому, если я знаю, что я пастор, следовательно, я понимаю, что я лидер. А как лидер, я даю жизнь. Я должен быть источником, который дает что-нибудь людям. Поэтому, какое бы у меня ни было плохое настроение, только если я уже настолько усталым, что я никакой. Вот тогда, бывают такие моменты, когда я даже ничего не вижу. Открытые глаза, но ничего уже не видно. Я уже падаю с ног, просто стою еще еле-еле, потому что... Вот, когда я нормальный, когда в своем уме получается, да? Но не могу, потому что вот вы как лидер должны быть таким же. Если вы лидер, поймите, что вы лидер. Люди ждут источник от вас. Вы знаете, я поражаюсь, как люди проходят, просто так мимо. Просто идут на служение. Как ты можешь идти на служение, когда кто-то только что плакал, прежде чем сюда зайти? Ты идешь сюда к Богу, и ты прошел мимо живых камней, которые ты даже не знаешь, чем они болят. И нельзя так жить. Если вы лидер, надо позволять, чтобы чтобы луч света через вас постоянно. Прикоснитесь к кому-то, кому можно. Улыбнитесь кому-нибудь. Моргайте глаз кому-то. Что-нибудь делайте, чтобы жизнь, вот это луч. Посылайте луч света вашими всеми действиями. Если этого не будет у нас, однажды, и если пастор Сандей это делает, пока это люди будут тянуться к этому. Но если остальные перестанут это делать, однажды пастора Сандей не будет. И люди поймут, что нечего делать пасторство Божье. Потому что они даже не замечают друг друга. Не будьте такими. Ты лидером. А кто такой лидер? Лидер чувствует боли, даже когда он еще не
on даже еще ничего не знает. Лидер реагирует на чувства даже невысказанные. Лидер понимает, что кому-то здесь что-то нужно. Я могу не знать, что нужно, но могу сказать привет. И если я скажу привет, если ему что-то нужно, он потом сможет высказать мне. Могу не знать, через чего он проходит, но могу положить руку на плечо. И если даже я не знаю, через что он проходит, ему хорошо или ему плохо, но в любом случае он может почувствовать теплоту моей руки. И тем самым почувствовать теплоту руки Божьей. Я лидер. Я даю надежду. Веру людям. Приучивайте себя этого. Один пастор мне сказал, пастор, мы понимаем, что вы это постоянно делаете. Нам тоже хочется это делать. Но нам кажется, что мы делаем вид, как бы мы играем роль. Если я начинаю это делать, потому что пастор делает это, или он говорит это делать, я начинаю чувствовать, что я роль играю. Играй какую угодно роль. Только чтобы кому-то было хорошо. Кто-нибудь понимает меня или нет? Играй какую угодно роль. Только чтобы кому-то было хорошо. Потому что тот, кому стало хорошо, он не хочет понять, это роль ты играл или искренне ты играл. Допустим, однажды я прошел на балконе на ночной молитве. И просто я не знал, кто это такое. Я просто говорю, здравствуйте, как ваши дела сегодня? Она как начала рыдать. Я говорю, стоп, может быть. Значит, я понял, о чем речь. Значит, я попал в точку куда-то. Я даже не заметил. Я уже просто это сказал как бы, автоматически, да. Я не задумался. И она говорила, она думает, что это Дух Святой меня это сделал. А я, какой Дух Святой? Я ничего не слышал Духа Святого, абсолютно. Но для нее это был Дух Святой. И она сказала, я только что написала записку своим детям. В 6 часов я собирался повеситься и таблетки еще добавить, чтобы конкретно уже ничего не было. И спрашивали, как дела? А что сказать? Она хотела уйти домой после ночной, пришла сюда молиться, чтобы Бог принял ее душу. И уже вернулся, 6 часов утра, и записку уже в кармане показывает. Но потом, она уже была здесь, 2 часа ночью, она уже была здесь много, с 10 или... Никто не обращал внимания, никто не замечал. А просто я, иногда поднимаю, чтобы доделать некоторые работы. И просто, привет, здравствуйте. В этот момент, она думает, что я уже духовный такой, я слышу Духа Святого. Нет, я никакой Духа Святого не слышу. Но вот некоторые вещи есть, которые не надо слышать Духа Святого. Даже если тебе надо играть роль, играй роль. Человек это, который жизнь была спасена, ей, извините, плевать, что ты роль играл, или ты искренне делал, или ты Дух Святой вообще тебя сказал. Вообще, самое главное, жизнь спасена. Кто-нибудь слышит меня или нет? Если вы это будете делать, у вас будет одна проблема, другая. В том, что люди начнут реагировать. И некоторые захотят благодарить вас. Люди начнут, как бы, признательны вам быть. Потому что вы завоюете авторитет автоматически таким образом. И вы начнете думать, у вас начнет противоречие появляться. Я же это не делаю ради того, чтобы меня уважали. Я же это не делаю, чтобы меня любили. Я же это не делаю, чтобы на меня обращали внимание. А ты начинаешь заметить, что это есть. Может быть, я перестану делать, чтобы не получается, что кто-то думает, что я это делаю ради того, чтобы ависолом быть. Чтобы завоевать сердце людей. Вот и на это не надо обращать внимание. Кто благодарит, кто не благодарит, кто замечает, кто не замечает, ты просто делай как Господу. И даже когда мысли приходят к тебе, что, может быть, ты это делаешь ради чего-то, успокойся, проверь твое сердце.
И знаешь, что ты это делаешь, потому что ты посол Бога. Ты его руки, ноги, рот, язык. Он через тебя действует. Самое главное, чтобы кому-то было хорошо. Однако наша проблема в том, что мы слишком хотим, чтобы нам было хорошо, до такой степени, что мы уже других не замечаем. А вот так не должно быть. Если мы будем только заботиться о том, чтобы нам было хорошо, тогда мы не лидеры. Во-первых. Во-вторых, вода, которая не течет, которая застаивается на себе, то есть сосредоточивая внимание на себе, эта вода воняет. Воняет. Ты начинаешь вонять сам. Несмотря на все помады тоже. Изнутри имеется в виду. Духовно. Ты начинаешь плохо пахнуть. Нельзя. Надо течь. И когда ты течешь любовью людям, заботой людям, миром людям, вниманием людям, Бог покрывает тебя и восполняет твою нужду. Может быть, кто-то скажет, что это повторение, мы это уже знаем, но вот буду повторять лучше, чтобы это стало способом жить, чтобы мы заразили всю церковь этим. Чем, чтобы этого не было у нас. Пастора и лидеры церкви, члены, лидеры, пастор Олеса, слушайте меня, лидеры церкви, пастора, практикуйте это. Если ты думаешь, что я молюсь об этом, я думаю, что я жду, чтобы это пришло сам собой, или само собой, чтобы это пришло, это не придет. Надо приучивать себя быть таким. Ты говоришь, но есть разные люди. Есть те, которые могут приветствовать, а есть те, которые не приветствуют. Те, которые открыты, потому что он жизнерадостный, он открытый, он может, привет. Вызывающим быть. А вот я другого плана, в принципе. Ты просто гордый, в принципе. Ты просто гордый и самонадеянный, и эгоцентричен, и все, в принципе. Или, может быть, и не такой, в принципе. Получается, тогда ты бесчувственный тогда. Callous. Есть такое слово на английском. Callous. Кто-нибудь знает это слово на английском? Callous. Как это по-русски будет? Бесчувственное бревно. Вот. Это понятно вам, да, что это? Вот, это бесчувственное бревно. Да, это как дерево, бревно, бесчувственное. Если ты проходишь мимо людей, вы даже не можете говорить привет, здравствуйте. Конечно, из-за того, что мы лидеры, иногда я думаю, что это оправдано. Или пастора. Что, если я пастор, это меня должны присутствовать сначала. Но, даже не жди этого. Раз ты не бревно, ты не ждешь. Ты сам говоришь, здравствуйте, привет. А ты говоришь, а если меня не знают? Допустим, кто со мной ходил когда-нибудь по городу? Я подхожу к неверующим людям. Кто-нибудь, я говорю, здравствуйте, вроде бы я вас знаю. Оказывается, что, я был в вас только один день, только один раз. Здравствуйте, здравствуйте. Я просто хотел поприветствовать вас. Они в шоке. Они хотят прийти теперь. А иногда ошибаюсь, потому что люди похожи бывают. Они говорят, нет, я вас не знаю. Не приставайтесь ко мне. Вот лучше вот такие отвержения и такие реплики слушать, не самые приятные, да? Чем не пройти и не замечать его. И вот, если даже я в один раз попадаю в десятку, и 9 раз говорят, не приставайте, то точно я вам скажу,
Это один раз стоит того. Вот у нас проповедница здесь есть, пускай скажет. Просто бревно оно лежит. Аллах, да, я вас всех приветствую, слава Богу. Привет с Голландии, Франции и Бельгии. Да, слава Богу. Спасибо. Знаете, это принцип лозы. Лоза имеет принцип обвивать даже металлический пруд. Так вот, мы можем обвивать каменные стены, металлические пруты и все бревнышки, лежащие на нашем пути. В этом есть жизнь. Благодарю. Короче, где я зазрялся там? В Эзове, по-моему, говорил, да? А в Эзовах, нет? Давайте пойдем дальше. Да, чтобы мы не концентрировались на себе. Чтобы мы научились давать любовь. Одна из проблем лидеров заключается в том, что очень часто что-то будет не получаться. Честно, я вам точно говорю. Очень часто что-то будет не получаться. Или не так получится. Допустим, ты хочешь набирать 12. Набрал, и ты уже радуешься, прыгаешь. 3 месяца существовало это дело. А потом кто-то приходит и говорит, а я к подруге пойду. А вот у меня там, кто-то покаялся, вот, и я в эту ветку другую пойду. А я нашел другую группу, извини, а у меня другой лидер. Короче, все 12 разошлись. Все твои 12, которые ты набрал. То сначала 2 осталось, или 5 осталось, 7 осталось. Ты думаешь, ну я удержу это, я удержу. Потом, в конце концов, лето пришло. И вместо того, чтобы удержать того, что осталось, правда бывает такое? И приходится все начать с самого начала. Кому-то это знакомо, да? Не слышу ваш голос. А вот иногда, зачастую, просто не получается набирать все. Не получается все. Не получается. Старается людей любить и что-то там делать. А не любимые. Не получается, но старается и любить, и заботиться, не выходит и все. Вот. Не думайте, что это явление только у вас это бывает. Нет. Если есть какой-то лидер, даже самый удачный, то он сам уже это прошел. И вы думаете, пастор, неужели вы тоже это прошли? 100%. А как тогда все это выросло до такого? А вот, потому что тот пункт, который я сейчас хочу сказать, очень важный. Если вы хотите брать свою судьбу в руки, ответственность за свою судьбу и другие судеб, надо научиться правильно принимать и относиться к неудачам, промахам, поражениям. Еще, какое еще четвертое слово? Вы же лучше меня по-русски знаете. Еще один синоним. Найдите мне. Неудача уже сказал. А? Косечком, да? Осечком, да, косечком, да. Вот. Надо уметь относиться к неудаче, поражению, когда не выходит, но не получается. Причем, вот эта неудача и поражение, и осечки, они будут со стороны, как и с твоей стороны. Так, промахи, да. Эти все промахи будут как и с вашей стороны, так и со сторон тех людей,
за которые вы пытаетесь воспитывать. Потому что, когда это вообще-то промахи и ошибки, неудачи, поражения у тебя, как-то это легче прощаешь. А вот есть, конечно, те, которые более очень требовательны к самим себе. И им тяжело очень прощать себе. Но все равно вам надо знать, что всякая неудача бывает с двух сторон, с нашей стороны и с другой стороны. Обычно, когда это бывает с нашей стороны, мы думаем, можно прощать, я сделал, мы легче прощаем друг друга, себе. Когда это с другой стороны, намного тяжелее иногда. Ты думаешь, я делал бы лучше, когда я был членом домашней группы, когда я только что показал, я был ревностный, я больше, я сам бегал за лидером, не лидер за мной бегал, разные, можно сказать. А вот он ничего не хочет делать, вот, если у вас правильное отношение к неудаче, вы бы по-другому относились чуть-чуть. Во-первых, каждая неудача и падение показывает вам, что вы еще не пришли, вы еще не Бог, вы еще не совершенны, вы еще не совершенны. Это показывает вам о том, что, слушай, без Бога ничего не могу делать. Я всего лишь, извините, плотина, которая старается Богу угодить. Плот. И мне нужно больше смириться перед Богом. Мне нужно больше полагаться на Его благодати. Господь, я больше нуждаюсь в Тебе. Пожалуйста, помоги мне. И когда мы видим такие несовершенства в других людях, мы должны, во-первых, думать, Господь, всякая неудача и промахи, которые я вижу в другом, это Бог мне подсказывает о себе, чтобы вы это знали. Всякая неудача и промахи, которые совершают другие, которые Бог мне дает возможность видеть, это Он мне что-то хочет сказать о себе, прежде чем о Нем. Поэтому, когда я это вижу, я не должен спешить осудить. Я делаю какие-то выводы внутренние для себя. А потом еще и понимаю, что если он это делал, что ж, я должен для него быть примером Бога. А что такое пример Бога? Как Бог реагирует на мои ошибки, на наши ошибки. Бог видит мою ошибку и прощает, и покрывает, и омывает кровью. Поэтому я тут же настраиваю себя исправлять его, но прежде чем он даже попросит прощения, уже принят решение для себя простить. Покрывая его и помогая ему, знать, как ему делать лучше, или как ему в этом деле успевать. Еще следующее, что нужно знать о промахах, неудачах, которые у нас бывают. Нужно знать, что всякая неудача и промах, если у меня будет правильное отношение к нему, если я не буду расстраиваться, нервничать и вести себя истерично, то всякая неудача это всего лишь подсказка для меня, как не нужно было бы делать, что я неправильно делал, или как не нужно было бы делать то, что я делал, и как можно бы по-другому что-то пробовать, что-то еще делать. Это понятно, нет? Итак, неудачи, промахи, поражения, разочарования иногда приводят к разочарованию. Но вот, если мы будем иметь правильное отношение к неудачам, промахам, поражениям, то Бог может и это использовать, чтобы нас учить. Это может стать самым главным инструментом урока для нас. Самым главным, учителем,
для нас. Очень часто, когда у нас бывают такие промахи, вы знаете, что дьявол хочет, чтобы мы делали сразу? Он хочет, чтобы мы сразу либо себя распяли, либо чтобы мы других забросали камнями. Это либо один из двух. Он хочет, чтобы ты себя распял. Знаете, как это бывает? Ты не гадай, у тебя все равно ничего не получится. Помни, что упал тогда. Вот из-за этого ты все равно не поднимешься, Бог тебя все равно не поднял, Он не поднимет. Все, ты не годишься, ты подвел Бога. Посмотри, как ты подвел Бога. Слушай. Да, и вы думаете, чаще всего, что это Дух Святой меня обличает. Но поймите, есть разница между обличением Духа Святого и обвинение врага. Написано, что клеветник, дьявол есть кто? Клеветник братьев. Какая разница между обвинением и обличением? Обличение – это то, что, когда ты делаешь что-то неправильно, дьявол, Дух Святой, вернее, начинает тебя толкать. И нежно тебя говорит: видишь, ты согрешил, ты сделал неправильно, иди кайся, иди кайся, иди кайся. Ты промахнул, все, иди кайся. Поймите, обличение всегда толкает к покаянию. А вот другое, обвинение всегда указывает пальцем и говорит: видишь, что ты сделал? Все, тебе хана, ты никто, ты закончен. Вот, я тебе сказал, ты не можешь ничего делать. Вот, видишь, все, пастор сейчас узнает об этом, и тебе все. Или лидер сейчас узнает об этом, и все, тебя выгонят, тебя исключат, тебе что-то делать. Дьявол не обличает, а обвиняет и указывает пользу. Он есть клеветник, братья. И неудачи наши очень часто зачастую к этому и приводят. Чувством вины, осуждением и так далее. Но вот вам надо научиться принимать свои неудачи и понять у Бога, как это превратить в плюс. И вот вам надо тоже понимать неудачи других. И чем вы можете помочь им, чтобы они стали удачнее завтра. То, что мы говорим, помогает кому-нибудь или нет? Теперь я повторю то, что я постоянно повторяю. Если вы думаете, что вы поняли то, что я сейчас вам говорю, то это ложь. Вы все понимаете только ту фразу, которую я говорю в определенное время. Но все, что я уже говорил за последние 40 минут, вы уже не помните. Вы только понимаете и помните то, и говорите, помните то, что я говорю в данный момент. Но то, что я говорю только 2 минуты назад, вы уже не помните. Поэтому мудрость подсказывает. Возьмите кассеты. Возьмите кассеты. Только кассета все помнит. А чтобы вам запомнили это, вам надо 4-5 раз, может быть 7 слушать. Если ты совершил ошибку, или упал, или потерпел удачу, постарайтесь или старайтесь превратить эту неудачу в источник ободрения и превратите его в позитивную силу решения. Что вы говорите: хорошо, дьявол, ладно, это у меня не получилось, но я в следующий раз я принимаю решение. Я все. Вот. Из-за этого промаха я сейчас 100% с Божьей помощью состоюсь
хвалющийся меня. Я покаялся, Бог меня простил, Он меня принял. Я пойду дальше во имя Иисуса. Аминь. Из-за этого падения я сделаю 10 раз больше, чем я мог бы делать. Вот, пускай ваша неудача будет вот таким толчком для новой вершины, на новой вершине для вас. Вообще-то неудача, промахи или поражение, все эти понятия, они в принципе по жизни предназначены быть всего лишь маленькая остановка в путешествии жизни. Но не сделайте ни одно из них своим адресом. Непонятно. Путешествие жизни будет обстановкой. Остановки. Разные остановки в жизни. Остановки нужны для ремонта, для бензина и так далее. То есть, но это не страшно. Бензин тоже нужно. Если не будет бензина, это может к чему угодно привести. Остановки нужны для сервиса и для станций, технического обслуживания и так далее. Но остановки нужны. Но вот неудачи, поражения, промахи, вот это все предназначено быть вот такие остановки. Но вот некоторые берут и делают с них постоянный адрес, место жительства. Начинают себе делать прописку там. Что? Как? Якорь даже бросают, да? Это еще круче. А я думал, что только прописку они делают. Или как мы называем? Прописываются либо в этом неудаче, которую у них были, или в этой остановке, которую у них были. Но на самом деле путешествие продолжается. У тебя есть сил впереди. Соберись и заражайся бензином Духа Святого, ободрением Слова Божьего и двигайся дальше. В принципе, то, что я сейчас вам рассказывал, все, это я просто вспомнил на ходу. Я хотел вам другое сказать. Я хотел вам рассказать сегодня, как брать ответственность за судьбу других людей. Как вам поднимать, если вы лидер, вы должны брать ответственность за судьбу других людей. Но когда я эту фразу сказал, что человек, лидер, должен брать ответственность за свою судьбу и за судьбу других людей, а я хочу сейчас вам рассказать, прежде чем я это сказал, что я сейчас вам расскажу, как вам брать ответственность за судьбу других людей. И вдруг кто-то мне говорит, а как они смогут брать ответственность за судьбу других людей, если они не будут знать, как брать ответственность за свою судьбу, его слушать. Я же это не готовил, но Бог помог. Поэтому на ходу приходится все это. Купите книгу. Я не знаю, если здесь есть это или нет. Дай Бог, я думаю, что есть. Вот. Мы выкрушились. Правильно? Теперь давайте склоним нашу голову. Не уходите еще. Я вижу, люди уходят. Будут важные объявления, которые вам желательно не пропускать. Где Калибардак, пастор. Еще кто там у нас есть. Поговорите с Господом сами. Каждый индивидуально, конкретно. Давайте поговорим с Богом и скажите Ему, чтобы Он помог вам, брать, быть ответственным за свою судьбу и за судьбу других людей. Лидер. Ты призван Богом быть лидером. Ты помазан Богом быть лидером. Ты избранным Богом. Некоторые разговаривают только сейчас. Мы сейчас молимся, друзья. Относитесь к этому слову серьезно.
Откройте это конспект ваш и провозгласите каждый пункт своей жизни. Промаливайте каждый пункт по пунктам, пункт по пунктам. И пробейте это как гвоздь, чтобы это стало частичкой вашей жизни. Чтобы это стало образом жизни, то, как вы действительно живете. И тогда, не надо даже вас будут учить, как стать лидером. Вы состоитесь без проблем. Я советую вам брать эти кассеты и слушать много еще раз. Взять эту книгу, прочитать много раз. Обнаружите, что жизнь действительно веселая. И не такая сложная, как мы иногда его рисуем себе. Ой, спасибо, что ты наш учитель. Спасибо, что ты наш учитель. Ты наставляешь нас. Ты заменяешь нас в образ Сына Твоего. Что ты приводишь нас к совершенству. Ты берешь нас за руки. Помоги нам состояться, как теми лидерами, на которые ты полагает надежду. Мы тебя не подвели, чтобы мы оправдали эту надежду, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте станем. Будем молиться. Положите руку на сердце и одну руку к Господу. Господи, в имя Иисуса. Спасибо, что ты не теряешь надежду на нас. Ты веришь в нас. Поэтому ты поднимаешь нас быть лидерами. И ты используешь нас, чтобы поднимать других людей. Мало с чего мы можем учить или говорить на этой неделе. В этом месяце о лидерстве. Поэтому мы просто хотим поручить себе в твои руки. Мы хотим отдать себе и способность и все свою команду, все свои группы 12 в свои руки. Мы исповедуем, что мы осознаем, что без тебя мы ничего не можем делать. Мы знаем, но вот, чтобы применять и начинать поступать, как мы знаем, мы нуждаемся в благодати Твоей. Поэтому я прошу, Господь, помажь всех Твоих детей сегодня. Положи Твою руку на голову. Ты, Господи, положи Твою руку на нас на голову. Помажь нас. Подними нас. И сделай, чтобы мы поднимали не только себя, но чтобы через нас были подняты способных и верных служителей, которые пойдут дальше и сделают то же самое. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Без народ Божий сказал. Аминь. Спасибо.